Покажу, расскажу подробно мои любимые гениальные полумаркеры. Если ничего нельзя, можно только один маркер. Я выберу вот этот. Смотрите, какой он. Такой ракурс и вот такой. Это то, что помогает рисовать быстро, просто и красиво. Быстро. Почему быстро? Потому что тын-тын. В одном инструменте сразу и тонкая, и широкая линии. Это дико удобно. Это то, за что я люблю перо. Например, перо, звездочка. Вот она, красавица. Проводишь линию тончайшая. Нажал сильно, широчайшая. Линия. Ну, плюс эстетика пера и туши. Но, если перо взять нельзя, а вот этот эффект получить нужно, берем тын-тын и радуемся жизни. Можно ли рисовать графику только одним инструментом? Зачем мне эти коробища художественных материалов? Я хочу взять одну штуку, ее освоить идеально, потому что это возможно. И хочу, чтобы эта штука мне давала все необходимые возможности. Перо может. Вот этот может. Но понятное дело, что перо совершенно. Перо звездочка, конечно. Понятное дело, что линер никогда таким не будет. Мир суррогатов. Ну что делать? Только кофе натуральный более-менее радует. Но всегда можно иметь на кармане. У меня обычно один, точно, в джинсы засунут. Стоит 250 рублей. Продается Яндекс.Маркет, Озон. Я свои обычно в арт-квартале покупаю. Ну, я в Питере. А интернет-доставка сейчас везде. Мне хватает, наверное, на месяц. Но нужно понимать, я миксирую материалы. У меня перо, тушь, линер, маркер, иногда кофе. Порой рисую ложечкой. Иногда использую в паре. Например, такая пара. Это линер, вот такой, Winsor & Newton. 0,8 мм. Им детальки. Вот это 3 мм. Но если вот этой стороной, то может быть очень тонко. Ну, конечно, пока свежий. Пока только что купленный. Но есть лайфхак. Вот эти грани можно затачивать. Берете, срезаете лишнее. Тын-тын-тын. Я не знал, теперь знаю. Жить сразу стало легче. Такой способ для скетчбука. Вот этим линером мелкие детали, вот этим интенсивные жирные тени. И тогда графика сходу эффектная, симпатичная и, главное, быстрая. Ну, плюс еще, конечно же, перьевая ручка лами. Когда перо звездочка не со мной, я использую перьевую лами. У меня манговый цвет. Тут линия еще более детализированная, еще более крутая, кайфовая, эффектная, симпатичная, вариативная, живая, бьющаяся, экспрессивная, почти идеальная. Она очень тонкая, но моя техника рисунка — это очень тонкие линии и очень интенсивные тени. Поэтому накидываю эскиз лами, набиваю тенями вот этим линером. Вот такая парочка получается. На кармане живут легко. Лами, пам, линер, пам. Вот так. Ну и Winsor & Newton. В общем, это то, что со мной всегда. Каждый из этих инструментов может быть самодостаточный, но можно и все использовать. По форматам. Для скетчбука. Для скетчбука он больше для теней. Ну вот, например, такой скетчбук формат А6. Тоже для того, чтобы жить на кармане. Это вот так. И вот так. И готов. 3 мм на таких рисунках — это вообще-то очень много. Но тени делать деликатно — отлично. Но у меня скетчбуки и вот такие есть. И вот для такой большой истории уже вполне адекватно. Мельчить не нужно. Раз, два, взял, рисуешь. А если работаешь вот с таким размером, то 100% вот здесь уже адекватно. Вот этим можно прорабатывать даже тоненькие маленькие линии. В общем, этот рисунок я прям начинал намечать с помощью этого линера. Основная разметка. Я не использую карандаш, я рисую сразу начисто. Вот это идеально. С другими техниками рисования сочетается тоже неплохо. Если использую размытие чернил или размытие графита, то так как вот эта радость дает чистый, черный, ясный штрих и ясное пятно, то в моей графике это все работает идеально. Про скорость любопытно. Если бы я ехал в лифте, и у меня была 1 минута для того, чтобы сделать эскиз моей идеи, показать его человеку, который едет со мной в лифте. 1 минута. Из всех инструментов, которые я использую, я, скорее всего, выбрал бы вот этот. Даже не перьевую ручку. Почему? Потому что в моей технике графики эффектность приходит из-за работы ритмов, теней, интенсивных, крутых и симпатичных акцентов. Если бы в ситуации неудобно, времени предельно мало, одним инструментом я могу сделать и тонкую линию, и жирную линию. То есть им закрыть полностью свой скетч, свою задачу. И он хорош в суровых условиях стройки, потому что он жирный. Прости, линер, потому что ты жирный. Поэтому рисовать на досках, на картонках, на мусоре, делать ясную, видимую линию на стене. Хорошую разметочную линию. Этому линеру легко. На стене я не стал бы рисовать перьевой ручкой. Ну, нет, простите, нет. А его не жалко. А если ты сидишь в кафе и почему-то хочешь рисовать на меню, или на флаере, или на салфетке, он тоже очень крут, потому что он перекрывает то, на чем рисует. Перьевая ручка не перекроет. Если там буквы, если там изображение, все сольется в одну кучу. Вот это пофиг. Она будет фигачить сверху, она будет давать свою жирную импрессию, если ты научился с ней обращаться. Поэтому вот, практически идеальный линер. Используйте, практикуйте. Научиться рисовать в моей технике, ссылка в описании к видео. А тут целые плейлисты о том, как жить в этом суровом художественном мире. Меня зовут Эдуард Кичигин, итальянская школа скетчинга. Чао-чао!